Пума или горный лев – четвертый по величине представитель семейства кошачьих в мире. Эта кошка достигает в длину 100-180 см, при длине хвоста 60-75 см. Масса самцов доходит до 105 кг. Благодаря мускулистым конечностям они способны совершать прыжки длиной до 6 метров и высотой до 2,5 метров и бежать со скоростью до 50 км в час. Пума легко передвигается по горным склонам, отлично лазает по деревьям и скалам и при необходимости хорошо плавает. Охотится пума преимущественно по ночам. В ее рацион питания входят самые разные животные, начиная от мышей и заканчивая аллигаторами.